Всем привет! Собираемся делать шумоизоляцию в автомобиле. И вот хотим для примера снять, какой шум будет сейчас и какой будет после того, как сделаем шумоизоляцию. Сейчас скорость 60. Так шумит на скорости 110. Теперь сделаем шумоизоляцию. Добрейшей пятницы, друзья! Сегодня в нашей студии вот такой вот красавчик, легенда японского автопрома, можно, наверное, даже так сказать, Mitsubishi Pajero Sport 2. Данный автомобиль приехал к нам на комплексную шумоизоляцию всего салона. В топовом нашем исполнении, конечно же, по системе Rolls-Royce. Владелец хочет максимальной тишины, комфорта. Ну и он хочет просто дать вторую жизнь автомобилю, получить новую кучу эмоций и кайфа во время дальних поездок и поездок по внедорожью. Это, конечно, система Rolls-Royce. Время вечера, работы по Pajero Sport идут полным ходом. Напоминаю, система Rolls-Royce, потолок уже полностью готов и собран. Пол доделаются финальные штрихи, то же самое по багажнику. Что же именно здесь выполнено? На крыше смонтировали вибродемпфер шумов Space 2.0, Power, шумопоглощающий материал Altima V15. На полу вместе с колесными арками задними вот так вот все вибродемпфером шумов Super Jack 3,6 мм толщиной. На крыльях они здесь просто гигантские вибродемпферы шумов Space, так же как и на крыше 2,4. 100 грамм, пацаны. Вот. По вторым слоям шумопоглощающий материал Altima V15 Pro с такой вот латексной защитой от попадания влаги. Ну и сейчас как раз у вас на глазах происходит монтаж третьего финишного слоя шумологии Legic Top. Это тяжелый мастичный материал, акустическая мембрана, которая отсекает посторонние шумы. То есть то, что прошло через вот эти вот два слоя, третьим будет блокироваться. Он же будет еще... Вон стоит наша машинка. Сейчас мы ее заберем оттуда. Уже сделали шумоизоляцию. Нам сюда надо заходить. Пойдем. Показывай. За Pajero. Так. Пакет. Ничего не изменилось. Ну что, садимся. Ну что, пробный запуск. Заднего вида камера работает. По городу это мы не почувствуем никакой разницы. Думаю, что нет. Абсолютно.
когда дверь закрываешь с улицы, мне кажется, чувствуется разница. Сейчас машина просто греется. Угу. Ну ладно, поехали потихоньку. Поехали. По городу едем, ну, тяжело определить. Мы по музыке поняли, что По музыке вообще... музыка звучание- стала громко звучать. Она не просто громко стала звучать, А она чётко. стала четко. Здесь очень плохая акустика стоит. Мы собираемся ее менять, но она запела просто по-другому. По-другому. И нет шумов посторонних. Я не Посторонних слышу шумов машины нету, вокруг да, себя. да, да. Мы слышим себя, как будто мы в тихой комнате сидим. Не знаю, сейчас, конечно, поедем на трассу там, но первые впечатления исключительно Да, да. положительные. Да, ну вот первые впечатления появились, когда мы сейчас включили магнитолу, мы поняли, вот она начинается, разница в чем. Да. Песни запели по-другому вообще. Песни запели по-другому, но даже на маневрах, когда ты все равно немножко даешь газу машины, вот мы сейчас начнем страгиваться, звук другой. То есть двигатель, конечно, ты будешь слышать. Не будет, шумоизоляция не работает так, что прям совсем ничего не будет слышно. Ты все равно будешь слышать эти вибрации, все равно будешь слышать звук мотора, но ты его слышишь иначе. Он не такой раздражительный, как если бы у нее не было этой шумоизоляции. Но он все равно какой-то приглушенный стал. Да, то есть Он вот не эти вот такой 3 явный. децибела, на которые снизился шум, Да. они как раз влияют на раздражительность нашего восприятия. Пока что положительные. Ну, трасса, конечно, еще покажет, но пока эмоции. Да, потому что шумоизоляция впечатление. начинает работать, как говорят специалисты, после 80 км в час. До этой скорости по городу ты ее практически не почувствуешь, но мы уже ее все равно чувствуем. Ну да, мы ее почувствовали по музыке. По музыке и по работе двигателя. Такой приглушенный звук двигателя. Значит, все сделали мы шумоизоляцию по системе Rolls-Royce. Там видео будет вставлено. Собственно, вот так получается. Вот 60. Сейчас скорость 60.
когда ты смотришь видео, мы пришли к выводу, что не слышно, видимо, микрофон на телефоне не улавливает именно тех децибелов, которые ушли, а ушли там порядка 2-3 децибелов. Это те децибелы, которые, в принципе, человеческому уху слышны, они воспринимаются как уход тех вибраций и шумов, которые нас именно раздражают. Весь шум никогда не уйдет, в общем-то, от шумоизоляции. Но фокус заключается в том, что уходят именно те децибелы, которые негативно влияют на мозг. Ну, а делайте выводы сами. Все, пока.